У меня в голове опухоль с теннисный мяч. Если повезет, протяну еще дня 3. Они так и сказали? Угу. Слышал про саркому кости? Она как раз у меня. Мы, наверное, лежим в палате для конченых. Это чулан. Может, надо было спросить у кого-нибудь? Ага. Сестра, нет ли соли лимончику? А то ты килку нечем закусить. Соль? Лимончики. Стоишь на берегу и чувствуешь соленый запах ветра, что веет с моря. И веришь, что свободен ты, и жизнь лишь началась. И губы жжет подруге поцелуй, пропитанный слезой. Я не был на море. Ладно, не заливай. Ни разу не был на море. Не довелось. Не был. Уже постучались на небеса, накачались текилой, буквально проводили себя в последний путь. А ты на море-то не побывал. Не успел, не вышло. Не знал, что на небесах никуда без этого? Пойми, на небесах только и говорят, что о море, как оно бесконечно прекрасно. О закате, который они видели. О том, как солнце, погружаясь в волны, стало алым, как кровь. И почувствовали, что море впитало энергию и светило в себя. И солнце было укрощено. И огонь уже догорал в глубине. А ты? Что ты им скажешь? Ведь ты ни разу не был на море. Там наверху тебя окрестят лохом. Что ж теперь поделаешь? Где ты взял пистолет? В бардачке. В тачке? А что это за машина? 230-й Мерседес небесного цвета. Я спрашиваю, откуда она? Мы ее украли. То есть выходит, что я теперь соучастник угона? Ну, можно сказать и так. У меня тут сплошные пробелы. Ты сам выбрал машину. Мартин Брест, точно? Да, из госпиталя. Что, с самого начала рассказывать? Мы направляемся к морю, ты там никогда не был. Вот мы и решили съездить. И этот хорошо. Но померяй еще раз тот, красненький. Да, я померяю красный, но возьму все-таки этот. Если ты магазин хочешь ограбить, то без меня. Ясно? Ясно. Сколько стоит все это удовольствие?
То, что вы уже надели, стоит 2300. 2300? Тогда придется сходить за деньгами. Но для начала вот примерно 3000 для начала. Руди! Мартин, это самый крутой прикид, что я носил в своей жизни. Спустим еще пару марок, ведь для нашей нефтяной компании это семечки. Именно. Принесу еще, а ты меня жди здесь. Идет. Идет. Простите, но у нас перерыв. Сегодня останетесь без обеда. Что-нибудь скажете или будем стоять? Хорошо. У вас 3 секунды. Или скажете мне, чего я хочу, или эта пушка не игрушечная. Вы хотите наши деньги? Браво! Меня зовут Мартин Брест. Как вы видите, я как раз граблю ваш вшивый банк. А то, понимаете, выбрал себе клевую одежку, а расплатиться не в силах. Камера звук не записывает, но слова я передам. 80 тысяч. Целый миллион! О, ты пошел грабить банк. Да, миллион, это тачки счастливая. My flag boy and your flag boy sitting by the fire. My flag boy sitting your flag boy. I'm gonna set your flag on fire. Talking about Hena, Hena, Hena. Waiku, wane. Check him off, anane. Check him off, inane. Check him off, inane. Если вам что-нибудь понадобится, зовите меня. Ага. Что? Ну да. Спасибо. Желаю вам приятного пребывания. Спасибо. Ты куда идешь? Я уволился. Вставай, Мартин! Быстрей! Поднимайся! В чем дело? Здесь полиция! Бросьте оружие, или застрелю заложника. Раздеться. Ну как, вы их арестовали? Я что, Бэтмен? Вы администратор? Да. Крепитесь, они хотят взорвать отель. 30 килограммов тротила. Мы побежали за саперами.
Красивая игрушка. Не понял? Я про тачку. Она наша. То есть как? У нас ее украли, сержант. Беда. Что ж, бывает. Бывает. Эти ублюдки-воришки в отеле охлаждаются. Прохлаждается. Тачка ваша? Держите ключи. И не оставляйте их больше за солнцезащитным козырьком. Ясно. Все, парни, кончаю. А приятные легавые. Я ведь знал, что могу на вас положиться. Чисто сработали. Где кейс? Какой кейс, Фрэнки? Где кейс, в котором были мои деньги? Мы никакой кейс не знали. Ясно, не знали. Кто же вам скажет? Там был кейс, в нем 1 миллион, который я задолжал Кертису. А теперь вы должны его мне. Отлично. Наконец-то. Компания в сборе. Где мои деньги? Какие деньги? Хватит ломаться. Скажите, где мои деньги? И я дарю жизнь обоим. Это что, смешно? Вообще-то нет. Ах так. Мы говорили о чем-то? Ну да. Где деньги? Мы с ним все разослали. По адресной книге больше нет. Зачем ерепениться? Придется тебя шлепнуть. Шлепни скорей. Я и так скоро отдам концы. У меня опухоль мозга, мне на все насрать. Тогда и тебя прикончу. Не хочу вас бесить, но у меня саркома кости на завершающей стадии. Мне все равно. Заткнись! Ты, босс, Хочешь объясниться со мной? эти кретины свистнули деньги. Правда? А я думал, ты. Но мы это же их показывали по телеку. Вы что, не смотрели? Идите погуляйте. Брысь. Значит, мои деньги у вас? Так я и знал. Я слышал о вас из новостей. Слышал, в чем ваша беда. У вас есть планы? Да, мы собирались на побережье. Море не видели. Не видели никогда? Так поспешите. У вас мало времени. О небе только и разговоров, что о море и о закате. Там говорят о том, как чертовски здорово наблюдать за огромным огненным шаром, как он тает в волнах, и еле видимый свет, словно от свечи,
горит где-то в глубине. Вот мы и приехали. Чувствуешь вкус соли? Угу. Руди, я хотел сказать, Я знаю. Кстати, я понял. Бояться глупо. Шириноги. И что дальше? Откуда это? От Деда Мороза? Деда Мороза нет. В почтовом ящике лежало. Из ящика? От Руди и Мартина. Руди и Мартин. Так написано. Я с ними не знаком, честно. Предположим, ты говоришь правду. И деньги с почты. Так кто же эти небесные ангелы Руди и Мартин?